Письмо от себя к себе. Она уходит от меня. Моя женщина. Еще недавно у нас с ней был головокружительный роман. Вы знаете, такие бывают в ранней юности и помнятся до самой смерти. Она была потрясающей, веселой, дерзкой, полной жизни и огня. Она была страстной и бескомпромиссной. Иногда она была нежной и беззащитной, открытой. И было страшно за нее, как бы кто ни обидел ее. Не знаю, любила ли она меня, но я успела полюбить ее до дрожи в коленках, до щенячьего визга, до слез умиления и радости. Никак не могу смириться с ее уходом, хотя сама открыла перед ней дверь. Она горда, ушла и не взяла ничего своего, ни украшений, ни платьей, ни картин, ни скульптур. Она оставила их как отпечаток самой себя, мне на память. Хожу среди них, перебираю, зачем мне они? Без нее я могу жить как монашка, мне ничего не нужно. Безучастно смотрю в окно, октябрьский свет, снег покрывает еще живую зеленую траву, пожелтевшие листья, которые еще висят на деревьях. Ты ушла и забрала с собой память жизни, была ли? Ты ушла и забрала с собой осмысленность моего бытия. Вернись, я без тебя умираю. Письмо от себя себе.